Друзья, всем привет! Прошла презентация Xiaomi 15 и он уже у меня в руках. Благо старт продаж начался в самый первый день, скажем так, сразу после презентации, и я пошел и его приобрел. Плюс приятным бонусом еще шли в подарок наушники. Наушники, которые будут дополнять всю эту историю Redmi Buds 8 Pro. Потому что у моей жены уже старые наушники Redmi Buds 3 Pro, по-моему, уже совсем устали, и на смену им вот эти придут, и я думаю, что звучание в них будет очень крутое. В этом видеоролике постараюсь вам ответить на вопросы, что вообще собой представляет аппарат за чуть больше, чем $1000, и вообще, в принципе, стоит оно того или нет. Так что присаживайтесь поудобнее, и мы с вами начинаем. Сегодняшнее видео это не полноценный обзор, как некоторые могут подумать. Это распаковка, обзор уже будет чуть попозже. Получается, по комплектации это европейская версия и означает следующее, что у вас в комплекте зарядного блока не будет. На том же Алиэкспрессе или же там через других поставщиков вы можете найти международную версию, где будет зарядка, кстати говоря, на 100 Вт. Откуда я знаю, что там именно должна быть на 100 Вт? Ну, есть у меня уже одна такая интересная новинка, которая в какой-то определенный момент времени выйдет, и там как раз 100 ваттник лежит в коробке. Тут же что мы с вами получаем? Тут благо компания Xiaomi нам дает возможность сразу без там ножичка это все дело разрезать, раскрывать, дабы быстрее добраться до этого устройства. Вообще, я люблю такие, знаете, первые впечатления об аппарате, потому что, когда ты первым его вскрываешь, это, знаете, некий есть такой фетиш. Еще я эту всю тему полюбил, когда вот только первые смартфоны начал распаковывать, и когда вообще, в принципе, начал со всем этим взаимодействовать. Вообще, Xiaomi это не совсем такая дешевая история, потому что, $1000, мягко говоря, за телефон, это слишком жирно. И опять же, для каких задач и целей это все нам необходимо использовать? Но это уже совсем другой вопрос. По комплекту, получается, по стандарту Type-C, и что меня уже сразу смущает, а почему здесь прозрачный чехол? Мне как бы-то больше нравились черные чехлы. Да, кстати, тут он даже не то чтобы такой прямо, а это прям накладка у нас. Конечно, есть вопросики к такому решению. Мне больше предыдущие поколения или версии этих чехлов нравились. Но накладка даже не знаю. Тут будет собираться пыляка, будет портиться корпус. Но опять же, тут есть нюансики на уже вторичные перепродажи, но, как говорится, это совсем другая история. Пока мы это все добро отложили с вами в сторону, теперь мы с вами переходим к самому устройству. Ну и как я вам сказал, что раз это европейская версия, то тут никакого блока зарядки не будет. Если мне память не изменяет, то устройство там поставляется в 3 или в 4 цветовых решениях. Я же решил выбрать вот такое зеленое исполнение. Потому что черный уже был, голубой уже был, потом, розовый, понятное дело, я не стал брать, а зеленое исполнение, вот почему бы и нет, и выглядит очень даже. Кстати, в руке лежит куда поприятнее, чем вот эти всякие огромные смартфоны там с диагональю 6,9. Кстати, взять ту же Xiaomi 17 Ultra, там диагональ экрана 6,9 дюйма, но это прям очень много. Здесь же у нас диагональ 6,3, что я считаю очень таким оптимальным форм-фактором для пользования смартфоном. Понятное дело, что тут у нас лайка, что там 4 камеры, и все, в общем, очень круто выглядит. Кстати, на удивление, очень быстро запустился. Ну что же, давайте сейчас попробую настроить данное устройство, посмотрю, что в нем есть такого инновационного, и за что тут можно отдать такие баснословные деньги. Ну что же, я первоначально тут все поднастроил, и что вам могу сказать, что телефон за косарь зелени, в принципе, если это вы хотите попробовать для себя что-то новое, что-то флагманское, и как бы отойти от линеек там Poco F, Poco F, в общем, от любой линейки Xiaomi, то как для первого раза, да, будет типа интересно. Но если мы с вами абстрагируемся, и у вас там условно 15 Xiaomi, наверное, смысла особого-то и нет, потому что по размеру все то же самое, по набору фишек также все то же самое, но, как обещает производитель, здесь крутая камера, крутой экран, и, в принципе, если вы любите мобильную фотографию, то это устройство как раз для вас. Что мне сразу не понравилось? Во-первых, это чехол. Честно знаете, во-первых, оно вот так вот звенит как-то странно, и мне, в принципе, непонятно вот такое технологическое решение. И вообще, что это за такая накладка? Такое ощущение, что мы в каком-то там году, я не знаю, 2017, 2018 там, или 2019, когда условно тот же Mi Mix там 2S, Mi Mix 3 был, и вот компания Xiaomi решила, видимо, вспомнить те времена и такую историю как бы сюда завести. Я же сразу подумал, что же там интересного может быть по фишкам. Наверное, тут, скорее всего, будет какая-нибудь там новая HyperOS
3.0 там 300.0. Но нет, вы сейчас можете наблюдать, что здесь стоит обычная HyperOS 3 без каких-либо наворотов. Что я имею в виду? Сегодня на презентации бренд показал, что должны добавиться новые анимации при взаимодействии с AirPods. Также добавится возможность использовать камеру смартфона как кросс-платформу, чтобы там брать для стримов ее там как веб-камеру, грубо говоря. И также было указано, что будет добавлена возможность в плане взаимосвязанности между смартфонами iPhone, а также смартфоном Xiaomi, то есть чтобы была трансляция экрана и туда и сюда. Но, честно говоря, я почему-то не особо-то и как-то понял всех этих телодвижений, но опять же, с этим, наверное, нужно более как-то, знаете, познакомиться, к этому привыкнуть. Также многие думали, что будет куча всяких наворотов там для батареи, для рабочего стола. Кстати говоря, по батарее, смотрите, ничего нового нет, все остается по-старому, даже если в доп. Функции зайти, то есть я не думаю, что там режим устойчивости к холоду вас чем-то удивит, ну или же обновление прошивки устройства беспроводной зарядки, то есть это также вас не особо удивит. А вот что касается у нас рабочего стола, то тут эффекта штабилирования нет. То есть надо накатывать версию рабочего стола, именно ту, в которой вся эта опция присутствует. Но если мы с вами говорим не по софту, если мы в целом говорим как самоустройство, ну, опять же, в руке лежит приятно, не лопата, не тяжелое, понятное дело, металл, стекло, в общем, ну, в целом-то в руке, как я сказал, выглядит очень-таки неплохо. Что вообще тут, в принципе, по тестам, по циферкам, все мы это будем дальше прогонять. Полный обзор будет, я надеюсь, в скором времени. Покажу для вас, что есть интересного в этом устройстве еще. Но, опять же, я думал и ожидал тут чего-то большего получить. Ну ладно, кстати говоря, вот в настройках есть адаптивная частота обновления Pro. То есть получите больше вариантов частоты обновления и переключайте для того, чтобы не было шима. То есть те, кто испытывают проблемы с шимом, то есть эту всю опцию можно либо включить, либо отключить, и, соответственно, шима никакого не будет. Опять же, такие мелкие фишки, да, они все-таки присутствуют в системе, но не в том количестве, в котором я лично думал. По искусственному интеллекту не ожидайте, что что-то новое добавится, все тут в глобалке, будет по-старому. Возможно, в будущих каких-то и новых там обновлениях что-то разработчики такие интересного завезут, и, возможно, что-то поменяется. Также меня еще в комментариях в телеграм-канале просили сказать, что по поводу вибрации, в чем разница от Xiaomi 15 и вот, соответственно, здесь. Честно, никакой особой разницы я и не заметил. Да, Xiaomi 15 у меня, соответственно, нет, я его продал еще в январе месяце, и вот морально готовился к Xiaomi 17 именно на конец февраля. То есть в целом и общем Xiaomi 17 это, грубо говоря, то же самое, что и Xiaomi 15, только с другими циферками, с другими камерами, ну и там чуть-чуть где-то по софту что-то будет более улучшенное. Так, в целом это не скажу, что прям супер шаг вперед, но более детально разберемся с вами в обзоре. Ну а если о чем-то забыл упомянуть или остались какие-то вопросы, смело пишите об этом в комментарии, там мы с вами и пообщаемся. Ну а на этом у меня на сегодня все. Спасибо за внимание и до новых встреч.